Миша откинулся на спинку стула мягкого кресла в уютном кафе. Приглушенный свет, тихая музыка, запах свежесваренного кофе — идеальное место для встречи со старыми друзьями. «Мужики, за успех!» Миша поднял бокал с пивом, улыбаясь во весь рот. «За твой бизнес!» — подхватил рыжеволосый Андрей, чокаясь с другом. «Наконец-то в плюс выходишь после всего того, что было». «Это да, помню, как ты год назад места себе не находил», — добавил Сергей, поправляя очки. «А теперь, гляди, свой офис, сотруднички». Друзья дружно чокнулись, атмосфера была расслабленной и теплой. За соседними столиками тихо переговаривались другие посетители. Миша ощущал себя успешным и счастливым. «А Светка как?» — поинтересовался Андрей. «Она не против, что ты с нами время проводишь?» «Да нормально все, нормально!» — махнул рукой Миша. «Дома сидит, сериалы смотрит». Внезапно зазвонил телефон. Резкая мелодия разрезала уютную атмосферу. «Людмила Ивановна!» — прочитал Миша имя на экране и поморщился. «А ты не бери!» — посоветовал Сергей со смешком. «Теща, она подождет!» Но Миша уже нехотя принял вызов и при этом случайно задел кнопку громкой связи. «Миша!» — раздался пронзительный женский голос по всему кафе, заставляя других посетителей оборачиваться. «Почему моя дочь дома одна и рыдает? Где тебя носит в такое время?» Андрей и Сергей мгновенно переглянулись с плохо скрываемой усмешкой. А Миша почувствовал, как кровь приливает к лицу. Пальцы судорожно искали кнопку отключения громкой связи. «Людмила Ивановна, я с друзьями, по делам встречаюсь. Скоро буду дома», — ответил он как можно тише, надеясь, что окружающие не расслышат. «По делам, говоришь?» — язвительно переспросила теща. «А мне почему-то кажется, что ты свое хлебало в пиве мочишь. Ты время видел? На часы смотрел? Ты, наверное, забыл, кому обязан своим благополучием. Без моих 30 тысяч твоя конторка лопнула бы давно». Лица друзей расплылись в откровенных ухмылках. Сергей даже прикрыл рот рукой, пытаясь сдержать смех. Посетители за соседними столиками уже открыто смотрели в их сторону. «Людмила Ивановна, мы потом поговорим», — взмолился Миша, отчаянно тыкая в экран. «Немедленно домой!» — продолжала теща. «Или я приеду сама и устрою тебе там скандал при всех твоих дружках». Гудки. Связь наконец-то прервалась, и повисла неловкая тишина. «Ну ты подкаблучник!» — первым не выдержал Сергей и расхохотался. «Теща вызывает домой, держит тебя как щенка на поводке». «Да, Мишка, не повезло тебе, не повезло», — добавил Андрей, покачивая головой. «Жена с мамочкой тебя под каблуком, оказывается, держат. В 35 лет». Миша молча встал из-за стола, бросил на стол деньги и направился к выходу. Унижение жгло изнутри огнем. «Ну как же я мог допустить такое при друзьях? Теперь они точно потеряют ко мне всякое уважение». Домой он шел пешком целый час. Ему нужно было время, чтобы остыть. Злость кипела в груди, смешивалась с обидой и стыдом. «Когда же это закончится?
Сколько можно терпеть такое? Постоянно лезет и лезет в нашу жизнь. Осенний вечер был прохладным. Желтые листья шуршали под ногами. Миша сунул руки в карманы куртки и ускорил шаг. 30 тысяч! Ну да, взял в долг год назад на расширение бизнеса. Но ведь уже половину ей отдал, а она каждый раз этим попрекает. Ключ провернулся в замке квартиры, а квартира встретила его тишиной и полумраком. Только слабый свет из кухни пробивался в прихожую. «Света!» — позвал он, снимая куртку. «Светочка, ты где?» Но в ответ была тишина. Миша прошел на кухню, включил верхний свет. На столе лежала записка, написанная знакомым округлым почерком. «Ушла к маме. Очень расстроена. Поговорим завтра. Света». Сердце болезненно сжалось. Ну что ж, опять мать настроила дочку против него. Опять эти игры, манипуляции, попытки контролировать. Миша присел на стул и набрал номер Людмилы Ивановны. «А, это ты?» — холодно произнесла теща. «Надеюсь, наконец образумился». «Людмила Ивановна, верните мне жену», — сказал Миша как можно тверже. «А ты сначала извинись», — отрезала она, «за то, что бросил Свету одну на весь вечер, а девочка плакала 3 часа». «Я был на деловой встрече с партнерами», — соврал Миша, не желая признаваться в походе в кафе. «Ну что ты мне лепишь?» — ехидно протянула теща. «Мне почему-то показалось, что ты развлекался с дружками своими в пивнушке. Я же не глухая, я же слышала ваши голоса». В трубке неожиданно послышался тихий мужской голос. «Миша, сынок», — произнес Анатолий Петрович устало, но дружелюбно, «ты не обращай внимания на Людмилу. Завтра утром Света обязательно вернется домой». «Анатолий Петрович, спасибо вам огромное!» С облегчением выдохнул Миша. «Вы единственный адекватный человек в этой ситуации». А немного позже позвонила сама Света. Голос у нее был тихий и усталый. «Миша!» — неуверенно произнесла она. «Светочка, родная, слушай, возвращайся домой. Я тебя прошу. Мне плохо без тебя». «Хорошо, хорошо», — согласилась жена после небольшой паузы. «Я скоро буду, только маму успокою». «Неужели все наладится?» — подумал Миша с осторожной надеждой. Света вернулась домой после полуночи. Выглядела она бледной и расстроенной, а глаза покрасневшие от слез. «Миша, прости меня», — сказала она тихо, не поднимая взгляда. «Мама расстроилась очень. Думала, что ты меня совсем забросил». «Все хорошо, милая, все хорошо, солнышко ты мое», — обнял ее Миша. «Главное, что ты дома». Но разговор получился натянутым и неестественным. Света отвечала односложно, часто отводила взгляд, а потом быстро уснула. Утром жена вела себя еще более отстраненно. За завтраком молчала, задумчиво смотрела в окно на серое осеннее небо. «Светочка, ну что с тобой?» — осторожно спросил Миша, наливая себе кофе. «Ничего особенного», — отвернулась жена.
Просто устала я от всего этого. Что-то здесь определенно не так, подумал Миша с тревогой. Мать опять против меня ее настроила. На работе Михаил никак не мог сосредоточиться на документах. Мысли постоянно возвращались к домашним проблемам, а цифры в отчетах расплывались перед глазами. А в это время Анатолий Петрович проводил серьезный разговор с женой в их квартире. «Люда, хватит уже вмешиваться в жизнь детей», — сказал он строгим тоном. «У Миши и Светы своя семья, своя жизнь, а как ты хотела». «Мишка недостоин нашей дочери», — горячо возмутилась Людмила Ивановна. «Ты что, не видишь, как он с ней обращается?» «Нормальный он парень, нормальный», — твердо возразил муж. «И Света любит его, а ты только разрушаешь их семью своими вмешательствами». Вечером Миша специально пришел домой пораньше. Решил приготовить ужин самостоятельно и попытаться серьезно поговорить с женой об их отношениях. «Света, присаживайся за стол», — сказал он, расставляя тарелки. «Нам желательно обо всем откровенно поговорить». Света молча присела напротив. Ела она медленно и задумчиво, почти не поднимая глаз от тарелки. «Я больше так не могу», — начал Миша, стараясь говорить спокойно. «Твоя мать, она же постоянно диктует, как жить». Света продолжала молчать и только изредка кивала. «Ну скажи хоть что-нибудь!» — не выдержал и повысил голос Миша. «Или тебе совершенно все равно, что тут у нас происходит?» Света только беспомощно пожала плечами. И вот эта покорность, безучастность окончательно взбесили мужа. «В общем так, Света, скажи своей мамаше, чтобы ее нога больше не ступала в мой дом. Достаточно, хватит. А если не поймете ни ты, ни она, значит, будет развод». К удивлению Михаила, Света совершенно неожиданно загадочно улыбнулась. Спокойно встала из-за стола и молча вышла из кухни. «Да что же это такое?» – растерянно подумал Миша, глядя ей вслед. «Почему она улыбается? А обычно в таких ситуациях плачут». Всю ночь он провел в тяжелых раздумьях, мало спал, ворочался. Может быть, зря накричал, но терпеть больше действительно не могу, никаких сил нету. Утром Света ушла очень рано, даже не позавтракав. Оставила новую записку. «Буду весь день у подруги Кати, не волнуйся. Я подумаю обо всем». На работе Миша еле сдерживался от того, чтобы не сорваться на подчиненных, а в голове крутились мрачные мысли о предстоящем разводе и разделе имущества. Ближе к обеду раздался неожиданный звонок от Анатолия Петровича. «Миша, сынок», — произнес тесть виноватым тоном, — «ты прости мою жену, прости ее. Я с ней очень серьезно поговорил вчера вечером. Она больше не будет вмешиваться в вашу семейную жизнь», — твердо пообещал тесть. «Я с ней окончательно разобрался. Можешь мне поверить». «Спасибо вам огромное!» — с облегчением выдохнул Миша. «Вы даже не представляете, как это важно для нас».
Сразу после обеда Миша поспешил домой, даже не дожидаясь окончания рабочего дня. Неужели этот семейный кошмар наконец-то закончится? Света была дома. Она сидела на диване и выглядела умиротворенной и даже счастливой. «Миша», — сказала она с улыбкой, приподнимаясь ему навстречу, — «ты иди сюда, присядь рядом со мной. У меня очень важная новость». «Вот как? И какая же на этот раз?» — осторожно спросил он, присаживаясь на диван. «Миша, мы скоро будем родителями», — тихо прошептала Света, крепко обнимая мужа. «Я беременна». Миша просто потерял дар речи. Впервые за очень долгое время он просто сидел и молчал, медленно переваривая услышанное. Мир вокруг будто остановился. «Это правда?» — наконец выдохнул он. «Самая настоящая правда!» — счастливо кивнула жена. «И еще одна хорошая новость. Папа полностью рассчитался с нашими долгами перед мамой. Он сказал, что молодая семья должна быть полностью независимой от родителей». «А что за странная улыбка была у тебя вчера?» — вспомнил Миша. «Улыбка? Я уже тогда знала о ребенке», — призналась она, «и вдруг поняла, что должна защитить нашу будущую семью от любых вмешательств». Миша крепко обнял жену, чувствуя, как с души сваливается огромный груз. Наконец-то они по-настоящему свободны. И впереди совершенно новая жизнь, их собственная и независимая. «Спасибо тебе, солнышко ты мое!» — прошептал он ей на ухо. «Спасибо за то, что ты не сдалась и нашла выход». «Мы справимся с любыми трудностями», — улыбнулась Светлана. «Мы же вместе настоящая сила». Весь вечер они строили планы на будущее, обсуждали детскую комнату, выбирали имена для будущего малыша, мечтали о новых возможностях. Иногда действительно нужно дойти до самого предела, чтобы найти правильный выход из ситуации, думал Миша перед сном. Но самое главное — никогда не сдаваться и бороться за свою семью.